Сегодня у нас новый десерт под названием Беровека. Старый традиционный десерт под Рождество, который делается в Эльзасе. Компоненты. Recette du Beraveka alsacien, un dérivé. Шеф рассказывает. Ингредиенты. Ingrédients, à ta place. Ingrédients, Это наша собака мешается. nous avons 100 g de figues, 100 грамм инжира сушеного, 100 g вяленого. amandes, noisettes, noix, Смесь орехов 100 грамм, грецкий, фундук, миндаль. 100 g 100 d'abricots, грамм сушеного абрикоса, чернослив и изюм. Все по 100 грамм. И 100 g de pruneaux et 100 g de raisin, 100 g 100 грамм мюсли, de muesli, un petit peu de poudre d'amande, немножко пудры миндаля, но это не un обязательно. jus d'orange avec les zestes de l'orange, Сок одного апельсина с натертой апельсиновой цедрой 100 g de farine. внутри. On verra si on rajoute plus tard, mais pour l'instant 100 100 g grammes. de farine 100 грамм муки. et du rhum. И, как всегда, основной компонент пинта-рома. On va faire le Beraveka rapide, Делаем быстрый десерт, plus simple, pas besoin de le mariner. On va tout да, couper, без маринада. В принципе, И можно après, замариновать on va le с passer вечера au все mixeur. это. Ну, быстрый рецепт ничуть не хуже, поэтому мы делаем по нашей схеме без маринада. Voilà pour la première partie. Предварительно. À tout à l'heure. А тут, Алёр, как заготовки. Нужно нарезать сухофрукты, имеющиеся в наличии, на Nous avons mis le небольшие muesli. кусочки. Le muesli avec la poudre d'amande. Положить мюсли, если есть Ici. пудра ореховая, смешать все это вместе. Et nous avons tout prédécoupé. Maintenant, nous allons prendre un petit peu de tout. Et Берем всего понемножку и измельчаем еще dans le mixeur, в комбайне. Вместе с цельными орехами, которые у нас есть. une première partie, un petit peu de jus d'orange Немножко добавляем avec le zeste d'orange. лимонного сока с цедрой. Lavez les mains. Et Так. nous allons mixer tout ça. И все это измельчаем на миксере. Не все сразу, а небольшими порциями. После измельчения вот у нас получается такая смесь, Tac. как тесто. Кладем его в мюсли с измельченными, Voilà. с пудрой, Et nous reviendrons tout à l'heure. ореховой пудрой. И Nous allons измельчаем следующую партию. Voilà, Таким voilà. же. Nous sommes de retour. Donc, После tout полной est mixé. переработки сухофруктов все tout est сложили mixé. Voilà. On va rajouter в посуду и добавляем муку, à peu près как уже говорилось. 80 g de farine. Ну, можно поменьше, не 100, а Ça. 80 грамм. J'ai pesé 100 grammes, mais je vais mettre 80 grammes parce que ça dépend comment va réagir la pâte. Добавляем А фарс? муку постепенно. Взяли 80 грамм, потому что смотрим, какой консистенции у нас будет тесто. On va rajouter un petit peu de rhum. Так, un petit peu. Voilà. Немножко C'est du рома. rhum
Très parfumé, celui-là, c'est un rhum du Пару tout. столовых ложек Très très bon rhum. для аромата. Si Или vous avez коньяка. un rhum de mauvaise qualité ou moins bonne qualité, vous en mettez un petit peu plus. Если ром плохого качества, говорит шеф, то надо добавить его больше. Тогда все будет хорошо. Ou vous pouvez en mettre beaucoup, beaucoup plus. Но не так, чтобы сухофрукты плавали в роме. Все должно быть в меру. Замешиваем. Voilà, tout est mélangé. Le muesli, la poudre d'amande, la farine et Вот у нас получилось tous les fruits такое secs. тесто. avec le jus d'orange. Et Пахнет очень ароматно. voilà. Donc nous arrivons à la pâte. Достаточно À la fin. густая смесь. Наверное, муку Так. больше не будем добавлять. On va. Comment on va dire, chef, pour le farine? Quoi? Non, non, c'est fini. 80 grammes, Да, ça suffit. закончились с мукой. Вот примерно вот такая вот колбаса получилась, которая не расплывается, очень красивая. Ром. Et maintenant, Вот такой вот у нас есть ром. У кого такого нет. Берете voilà, какой maintenant есть и побольше. nous sommes avec ce petit boudin. On va le séparer en 3. Теперь À peu près pareil. данную колбасу тесто режем примерно на 3 Ici. части. Vous pouvez les Равные, peser si vous voulez. равные части. Je vais me mouiller un peu les mains. Немножко смачиваем руки для того, чтобы раскатать хорошую колбаску. Et on va faire on va faire 3 petits boudins, petites salsiski, petites saucisses, comme vous voulez les appeler, comme vous voulez les appeler. Alors, moi je les fais comme ça. Si vous voulez les faire plus gros, on peut faire doubler et en faire un grand pour couper des tranches plus larges. Moi, je préfère les faire. Шеф говорит, что можно сделать более большие колбаски, но он предпочитает поменьше. Равные 3 колбаски из данного количества. Comme ça. Катается умелыми руками. Voilà. И вуаля. Voilà. On va mettre un tout petit peu d'eau dessus. Немножко воды сверху, обычной. Et on les met dans le plat. И кладем на противень, на фольгу алюминиевую. Вот Nous таким avons préchauffé образом. le four. Nous avons préchauffé le four Заранее разогреваем духовку à 180. On va les enfourner à 180. до 180 градусов. On va les enfourner à 180. Et après, on va baisser à 140 pendant 40 minutes. Voilà. À tout à l'heure. Ставим наш продукт в духовку в разогретую до 180 градусов. Снижаем температуру до 140 градусов и готовим 40 минут. А тут алер. И вот 40 минут прошло. On sort les petits verres avec un. Вытаскиваем 40 minutes plus tard. нашу беровешку. Entre 30, 35, 40 minutes, ça dépend de votre four. 35-40 Voilà. минут. Зависит от плиты и размера беровешки. Очень подрумяненная. Et voilà. À bientôt. И очень вкусная. И до скорого. До следующего рецепта. À bientôt pour la prochaine recette.